длинный стих, военный. Военный, длинный? Да. Ну, значит, немножко. Сейчас вспомню, как это читается. На земле безжалостной, это я только один раз рассказывал. Нет, давай лучше про маленького человека. Ладно. Ну, давай про маленького человека. На земле безжалостно маленький, был жил человек маленький. А для меня смотри, привет. На земле безжалостно маленький, был жил человек маленький. У него была служба маленькая, и маленький очень по размеру шинель, и маленький очень по размеру портфель. Получал он зарплату маленькую. И однажды прекрасно утром постучалась к нему в окошко, небольшая оказалась война. Автомата бы выдали маленький. Сапоги ему выдали маленькие, и маленький очень по размеру шинель. А когда он упал, некрасиво, неправильно, вот такой всем крики вдут, то на всей земле не хватало мрамора, что выдать больно в полный рост.